колючки и комарики. Но у нас сегодня было собрание со всеми жителями леса, и мы договорились, что я их не трогаю, и они меня не трогают. Возможно, кто-то из комаров не пришел. Ну и парочку еще кто-то. Но я надеюсь, им передадут. Опа! Опа! Что здесь? Что здесь? Так, я сейчас буду делать лестницу. Вот у меня. И дальше. Какая красота. Все, смотрим, как было. Фиксируем. И как будет. Буду домик тут строить из глины, камней, говна и палок. Интересно, что получится.